вот на ходу, какой режим оптимальный? Вот она вот так работает, так открыта. И обороты, правда, 1000, температуры почти нет. Холодная. И это едет она 4. Вот газку дают. Какие обороты надо дать, чтобы она вот оптимальная по звуку. Так вроде бы как и едет нормально. Но 4 вот это потихоньку оскудала, она снизу берет, все идет без провала, без никаких либо пробоев.